Привет! Сегодня мы расскажем, как развести костер зимой в снегу. Для этого подготовили сразу дрова определенные. Чтобы лучше разжечь, сначала нужно выложить, так сказать, дно. На старом костровище ложим 2 палки, поперек накладываем мостик. Мостик, сами понимаете, нужен для того, чтобы снег не мешал огню. В дальнейшем снег растает, водичка, и будет, так сказать, готовое костровище. Эти досочки потом сгорят. Берем бересту, используем ее в качестве основного розжига и сверху накладываем так называемый подготовленный заранее труд. То есть мелкие еловые веточки сухие, которые растут всегда внизу, они сухие, потому что елочкам воздуха не хватает, влаги не хватает, они эти веточки всегда высыхают, откидывают. Ну что, попробуем с одной спички? Получится, нет? Нет. Береста схватилась. Потихонечку сухие веточки подкладываем.